Друзья, всем привет! Скоро исполняется 2 года с того момента, как я начал заниматься воплощением в жизнь разных бизнес-идей. И сегодня мне хотелось бы вам подробно рассказать о том, как это все начиналось, какими именно бизнес-идеями я занимался, какими стоит заниматься, какими не стоит, сколько можно заработать на той или иной бизнес-идее при каких-то конкретных вложениях и к чему я пришел спустя 2 года. Значит, сегодня 21 января 2019 года. Решил я построить тепличку на своем земельном участке. У нас качество другое. В одном из предыдущих роликов я сравнивал качество, будучи на самом овощном оптовом рынке. Вот таким образом происходит обрезка собранного лука. Друзья, ну и вот так начиналась моя первая бизнес-идея. Это было занятие выгонкой лука на перо. Теплица обошлась мне порядка 200 тысяч. Размер теплицы был 7 на 11 метров. Рентабельность выгонки лука составляла порядка 30%. Но рентабельность зависела от сезонности и от года. Вот конкретно в 2019 году лук не пользовался спросом. И по этой причине, собственно, я перестал заниматься этой бизнес-идеей. Но те люди, которые занимаются луком годами, они знают, что год от года можно заработать абсолютно разные деньги. Сбыт, как я уже сказал, сезонный, но самый пик сбыта под Новый год и под майские весенние праздники. По окупаемости окупилось у меня это все дело порядка полугода. И касаемо, насколько сложно этим заниматься, я скажу, что практически любой может заниматься этой неприхотливой бизнес-идеей, так как луку достаточно только плюсовая температура и освещение. Все те, кто следят за нашими роликами, знают, что у нас растет клубника в гидропонике. И в предыдущих роликах я обещал 1 килограмм клубники, выращенной на гидропонике, разыграть между моими подписчиками. Следующей моей бизнес-идеей было выращивание клубники в гидропонной установке и кокосовом субстрате. Это достаточно интересная и прибыльная бизнес-идея, потому что клубника может плодоносить до 5-6 раз в год в условиях теплицы. Касаемо вложений, особо их не было, так как теплица у меня уже была, а гидропонная установка стоит достаточно недорого, несколько тысяч рублей. Соответственно, мне пришлось купить только 65 корней клубнички, все это вышло в 1000 рублей. И я пробовал зарабатывать деньги на этой бизнес-идее. Сбыт практически круглый год. Рентабельность клубники достаточно высокая, может достигать более 100%. Перестал я этим заниматься, потому что в какой-то момент понял, что это интересно тогда, когда это в более-менее больших масштабах. И, собственно, после того, как я это понял, я принял решение о том, что мне мою теплицу нужно расширять, ну, как минимум раз в 5. То есть из 70 квадратов строить помещение квадратов 300. Ну и, собственно, после этого я стал разбирать теплицу, и 90% материалов теплицы я использовал в той конструкции, в которой я сейчас веду сегодняшние бизнес-идеи. Всем привет! Сегодня, наверное, будет самое мотивирующее видео для тех, кто хочет заняться каким-то своим бизнесом. Я, как вы знаете, начал заниматься этим мясом. Вот темпы развития оправдали, честно говоря, все надежды. Друзья, мы продолжаем нашу экскурсию по нашему мясному раю. И сейчас бы мне хотелось рассказать вам приблизительно, сколько мы зарабатываем на этом деле. Друзья, ну и следующая бизнес-идея, одна из самых вкусных бизнес-идей, это производство сыровяльного мяса. Этой бизнес-идеей мы занимаемся уже около года. Эта бизнес-идея приносит достаточно неплохую прибыль, при том, что вложений около 100 тысяч. Все эти вложения исключительно в оборудование, в слайсер, вакуумовщик, в холодильную камеру. Рентабельность в среднем 70-80%. Все будет зависеть от того, работаете вы больше с оптом или с розницей. Сезонность сбыта практически отсутствует, но, как всегда, перед Новым годом небольшой всплеск. И по большей части летний период заставляет любителей пенного прохладительного напитка приобретать в большем количестве нашу закуску сыровяльное мясо.
Занимаемся мы, повторяю, до сих пор. Переставать заниматься этой бизнес-идеей мы не планируем. Окупилось это все, окупаемость бизнес-идеи достаточно краткосрочно. А вот по поводу, легко ли заниматься этим делом, вопрос относительно спорный, потому как здесь важна технология, соблюдение температурных режимов, влажность, качество маринада, еще много-много факторов, о которых вы можете узнать, смотря наши ролики. Друзья, ну и всем привет! Наконец-таки снимаем долгожданный ролик о нашей новой бизнес-идее, о нашей кулинарной бизнес-идее. Сегодня речь пойдет именно о том, как делать профитроли, эклеры. Вот в нашем случае мы начали заниматься именно этими кондитерскими изделиями, хотя печенек разных много. О том, как же все это делать в промышленных, коммерческих масштабах. Друзья, ну и следующая бизнес-идея, которой мы начали заниматься, это была кулинарная бизнес-идея. В планах было производить эклеры, профитроли с разными авторскими, так сказать, начинками. Рынок сбыта достаточно большой, рентабельность, к сожалению, очень маленькая. Касаемо вложений, в нашем случае обошлись они в районе около 100 тысяч. Сезонность сбыта, естественно, присутствует, так как печеньки, пироженки и все кулинарные изделия по большей части продаются зимой, сезона чаепитий. Ну, сразу скажу, что это наверняка одна из самых худших бизнес-идей, которыми я начал заниматься, и я и прозанимался совсем недолго, и связано это было как раз таки с тем, что кулинар, с которым эта вся идея была воплощена в жизнь, достаточно быстро ретировался туда, откуда пришел. Поэтому продолжение эта бизнес-идея не получила. Конкуренция достаточно большая, рентабельность ничтожная, окупаемость достаточно тоже длительная. Хотя сбыт практически в каждом магазине. Все оборудование, которое приобреталось для работы этой бизнес-идеи, успешно продалось, даже с небольшой наценкой. Друзья, ну и всем привет! Сегодня я хотел бы вам рассказать о производстве данного изделия. Данное изделие называется Box Spring. Да, 5 сантиметров вполне достаточно. Итого, вся работа по раскрою леса и сборке бокса составляет 300 рублей. Друзья, ну и наконец-таки мы подошли к самой интересной, к самой прибыльной и к самой старой моей бизнес-идее – производство мебели. Этим делом я занимаюсь уже 12 лет. 90% своих доходов я получаю именно от этой бизнес-идеи. И немногие из вас знают, что у меня несколько лет назад, лет, наверное, 8 назад, был свой цех с большим количеством оборудования. Но тогда все это дело было в аренде, станки были в лизингах, кредитах и так далее. И вот на сегодняшний день я занимаюсь этой бизнес-идеей, продолжаю заниматься этой бизнес-идеей, находясь уже в своем помещении, со своими станками. Вложений, конечно, эта бизнес-идея требует достаточно много. Один только сайт вышел мне около 1 000 000 рублей, но это уже было достаточно давно вложение сделано. И сегодня я, как говорится, уже собираю плоды, пожинаю. Рентабельность этой бизнес-идеи достаточно большая, порядка 80-70%, но может составлять и 20%, все зависит от заказа, от суммы заказа. Со сбытом на самом деле проблем нет, хотя конкуренция достаточно большая, но важно иметь свой инструмент для продажи, именно сайт. Сайт, который будет раскручен поисковыми системами. Окупаемость этой бизнес-идеи тоже достаточно короткая, можно окупиться за один заказ крупный можно сделать за пару месяцев. Ну и легко ли заниматься этой бизнес-идеей? Однозначного ответа здесь, к сожалению, дать не могу. Все зависит от того, насколько хорошего начальника производства вы найдете. Вот такой крошки влазит ровно 10 килограмм. И если мы говорим про бабочку, то ровно 8 килограмм влазит в такую коробочку. Сегодня были ребята, они работали с 8 до 2. Вот так у нас происходит процесс чистки.
Друзья, ну и самая новая бизнес-идея – это производство чищенного грецкого ореха, а также еще в дальнейшем будем рассматривать чистку фундука. Это самая новая наша бизнес-идея, занимаемся мы ей около 1 недели. Толком пока однозначно сказать ничего не могу, но на первый взгляд достаточно все интересно и прибыльно. Вопрос только в оборудовании. Приобрели мы станочек недорогой за 100 тысяч. И к нему, к сожалению, приходится прилагать много усилий по ручной дочистке ореха. Сейчас мы рассматриваем линию за 500 000 рублей, которая 90% рабочей силы берет то есть на себя. И что из этого получится, смотрите дальше. Если вам этот ролик оказался полезный, ставьте лайки, подписывайтесь и делитесь им с друзьями. Вам же я пожелаю здоровья, не болейте, хороших заработков, везения, удачи. Всем пока!